Привет. Привет. Ну, ладно, только не звони. Привет. О чем общаешься вообще а от рулетки? Общает ну, да мы, короче, обсуждаем предвыборную кампанию, это и все остальное президентство Трампа. Предвыборную, предвыборную кампанию обсуждаете? обсуждаете? Уже обсудили, и теперь мы, короче, пришли к новому уровню. О, О я, оп, я уже на я новом вижу. уровне сразу. На уровне сразу. Класс. Класс. Погнали. Погнали. Трампа. Ну гони. Ну и ты, и ты, ну и ты что, вот вы с того уровня перешли на новый уровень, расскажи, что там на новом уровне. Какие у тебя выводы? Ты же говоришь, погнали. Гони, говорю. Ну так ты мне расскажи, посвятив, вы обсуждали кампанию предвыборную, теперь президентство. Посвяти меня в то, что вы обсуждали, чтобы я продолжил с тобой обсуждать. Я же не знаю, про что вы там обсуждали. Давай так, ты рад, что Трамп президент? Президент. Подожди, давай начнем. По поводу твоих вопросов. Мы, в принципе, как бы хуй на тебя ложили, если там что-то по обсуждению. Ну, 50 грамм выпили за Трампа, ну, дай бог ему... Вот за, прям за Трампа, за президента вражеского государства. Он, Дмитрий Медведев, топает ножками, кричит, что это враг, а ты за его здоровье пьешь. Что, может, ФСБ позвонить? Так, у нас так, на, на у нас стриме всегда 5, 5 ФСБшников. ФСБ так, товарищ, так майор. товарищ майор. Где ты живешь? Какой город? Имя, фамилия. Краматорск. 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 Имя, фамилия. Имя, фамилия. Э -э Винцеслав. Так, смотрим. Так, Винцеслав. Венцеслав. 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 Так, ах ты балаболина. Нет у тебя в Краматорске. Еще за балабольство подхватишь. Лычки, три лычки за балабольство. И, и три срача просто потому, что ты русский. Еще раз, говори город, имя, фамилию. К тебе сейчас ФСБ поедет, что ты пьешь за здоровье президента Америки. Понимаешь, какие вы крики? какие вы вы понимаете, что вы победить можете только тогда, когда в, в вражеской, во вражеской стороне будет, будут лояльные лояльные как бы пророссийские какие-то интенции. Просто, просто Украину победить вы не можете. А победить Америку, ну вы, вы даже как бы и мечтать об этом не можете. И вы радуете? вы не радуетесь, что пришел новый генерал, и он сейчас вместо там Шойгу или Герасимова организует такое наступление, что э, мало не покажется. Вы радуетесь, что у вас президент в Америке поменялся. Поменял. Понимаешь, насколько Я вы вообще, вообще... жалкие? жалкие. Ты, ты же умный человек. Я да. Я да. Ты просто умный, да? Ну давай, да давай Нет, расскажи, я не, так. Просто нет, ты не просто умный. Я не просто умный. ты супер умный. Супер -умный, да. супер умный, да. Ну давай тогда, блядь, макитру свою включай, блядь, и... Так я она у меня включена. У а у тебя выключателя я нету. Выключу. Только провода торчат. Понимаешь, не включить, не выключить. Ты пьешь за здоровье Трампа. Да хорошо, отлично. Ты отличный собеседник, но... Блядь, а ты нет. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы не из России, мне так кажется. Просто флажок России. Ну да. Все, тогда к вам вопросов нету. Подождите, я в России живу 30 лет. И, может, есть? А вы в России живете? Я думал наоборот, что вы 30 лет назад из России выехали. Тогда к вам вопросов очень много. Почему вы почему вы 30 лет выбираете местом своего обитания Россию? Ну мне не так нравится. Что именно, может, тезисно? Может, какой-то один определяющий ну, момент? Это, это как, вам сказать, это, здесь э, это чувство. Ну, это как бы ваше уже конечное восприятие. Не, а, подожди, подожди. Интересно. Я покажу, вы из Украины, да? Да, я из Украины, все правильно. Но. Я понимаю, сегодня это такой конфликт, это большой Украина и, и Русия, да? Ну да. Вот мне же непонятно, почему вам нигде не колет, не давит, что как бы вот ваша страна Колит, есть уч участником. Я, я на, на Донбассе убил три раза, как не колет. Э, ну, ну, то есть я же говорю, вам данная людоедская. Uh, парадигма существования она вам как бы приемлема и близка. Вот. Подожди, а, -а, -а -ты, ты не давит ничего? Давит нападение России что? на Украину. Давит много, а -а -а. давит много своих Ой, внутренних да. проблем, которые нужно решать, но когда идет война, ты понимаешь, что в первое, первым делом нужно решать фактор войны, так как если тебя у то и проблем твоих внутренних не будет. Вот, вы про Донбасс сказали, я просто как бы, ну, вы этим очертили примерно свою мораль. Э, Позицию. Я не знаю, вы, выходя Позицию. из этого, что еще сказать? Жду. А вам что сказать? Ну, вы... Ребята, сказали. вам, вам ничего не осталось, и только предаваться. Что, что, что делать? быстрее преда... предается, понимаете, больше у вас Ж... живота останется. А так, вы с, кем, с кем начали воевать? Я не понимаю, что вы говорите. Подожди, с кем вы начали воевать? Вы, вы соображаете? Мы начали воевать. Когда и где мы начали. Мы воевать. начали воевать. Когда и где. Когда? Когда, да. И где? От 2014 года вы начали воевать против русского населения. Зачем. Угу. Зачем вы до вас. Бомбили постоянно. А? Вы мне сейчас ставите манипулятивный вопрос, в котором нет, вкладываете нет, утверждение. Брат, это, это, слушай, ты не выходишь э, э, разговор, понимаешь? Смотрите, чтобы спрашивать, зачем я что-то делал, я должен тоже с вами согласиться, что я это делал. Я не понимаю, о чем вы говорите, я с вами не согласен, да, подыгрывать да, давай, вашей российской слушай, пропаганде, слушай, я слушай, не вижу слушай. смысла. Смотрите, сошлитесь да, и подтвердите свои слова, пожалуйста. Да. да зайдите куда угодно, просто подтверждайте свои Могу. слова. То, что вы не подтверждаете, с чем я не согласен, это пустота. Вот что случилось? Много чего. Ты помнишь? А? Много чего. Чего? Я не знаю, что именно вас интересует до 90-го года. Вовче? Ты вообще какого года? Я 90-го года. А -а -а. -го года. Ты 99-го года, ты имел 9 лет. Да, да. А, Но да. я могу читать, и могу смотреть видео, и могу э, собрать э, свое представление а о тех событиях, года... не живя там. знаешь, что случилось в 99 -го года? году? Много чего. Это целый год. Это 365 дней. Ты понимаешь, для такую страну, которая была Югославия, американцы бомбили. Расскажите, как появилась Югославия. Я вижу, вы разбираетесь. От а чего началось вообще? Когда появилась Югославия? Я вижу, вы специалист, вот прям интересно послушать. раньше, в СССР. Намного раньше СССР? Да. Когда именно? Как называлась, когда появилась? Давайте с вами будем разбираться. Мы сейчас по, по кирпичикам. По кирпичикам, давай. Как, когда появилась, как называлась. Ты, ты знаешь, общем, э, Сербия, что было Сербия? Э, так мы ж вот с самого начала от исконных. С а вот самого начала, Давайте. да, я тебе говорю, Давайте. Сербия, ты знаешь, что было Сербия вообще? Что было Сербия, я знаю, да. да. Ну, была Сербия. Ты... Ты загугли там карты Сербии, которые были и на которых, как, на которых пространство она находилась. Угу. Вот. Окей, что дальше? Когда появилась Югославия, еще раз? Когда появилась Югославия? Примерно. Югославия, примерно, примерно, После каких и... событий, давайте. После, после каких событий? После Первой мировой войны. Правильно? Да. да появилась в Утратили значимость ряд государств, и с них появилась, как называлась? Кто туда входил? Не поняли, еще раз. Ну, как, как называлось данное государство? государство вот это Но, государственное формирование, как называлось? Было служение серба, и босанцев. Словенцев. Ну, тоже близко, примерно, да. Не, и хрвата. Сербов, хорватов и словенцев. Королевство сербов, Какой хорватов... Какой славенцев. Они никогда не существовали. Ну, давайте почитаем, посмотрим. Может, я реально Тем ошибаюсь. Вот. Не называлось оно разве Королевство сербов, хорватов и Словенства? Королевство uh, сербов и хорватов... А, да, да. да. И, и ты еще прав. Чекай, чекай. А, дальше там посмотри. Kingdom, kingdom of Serbs, Croats euh, and Slovians. КС, КС, ХС называлось. Смотрите, как... Mm -hmm. В 2018 году появилось. Э, впоследствии объединения Сербии, Черногории, государства словенцев, Хорватов и сербов. А вы говорите, э, словенцев не существовало. Вот. Да, да они и сейчас не существуют. А что потом, вот, когда, например, Сербия и Хорватия воевала, и Сербия со Словенией воевала? Это что было? Это НАТО? Это Рыбия, НАТО было. Я не воевал, понимаешь, что там было, может, одно да, пеше с полей выпущено и все. С Хрватима, да, было немножко похоже. А шо, что ж тогда я не могу? А НАТО там при чем? НАТО? Да. Вот когда хорваты и сербы воевали. В 1999 на... НАТО... году уже ведь когда... Не, а до этого... 99 год. А, а до, это, до этого, когда сербы с хорватами воевали, кто там кого сталкивал бами, кто кого бомбил? А, и давайте так, из-за чего сербы и хорваты воевали? Что хорваты отстаивали? Что сербы хотели? Как тебе сказать? Как есть. Или ты понимаешь, да, между хорватами и сербами много много это было таких вещей, которые которые не разъяснены от Аплодисменты. Значит, есть какие-то не, не, неразрешимые, неразрешимые, скажем так, споры, не, неразрешимая конфронтация между Хорватией и Сербией. Но, понимаешь, так он может из-за он... этого Югославия развалилась? Потому что все отстаивают может быть. свои интересы. А когда все отстают интересы, может Адамин. быть не нужно их держать Адамин. в одном Адамин. государстве? Сейчас я, тебе, я немножко то поблуду, я объясню, понимаешь. И за время за время Второй мировой войны, да, хорваты направили концлагерь Я ты то и тоже. А зачем? Какая разница? Я вам говорю о том, что подожди, Ю... Югославия подожди. развалилась, потому что невозможно держать разнонаправленные парадигмы развития под одним государством. То же самое с Советским Союзом. Эта идея, она мертва в самом зародыше. Невозможно держать. А, ну, сербы, Ты... Сербы хотели, чтобы Сербы правда. были главенствующие, правда же? Нет. Ни... Как это нет? Ника... Никогда, они никогда. хотели навязать свою именно политику. А хорваты нет. отстаивали свое, а сербы оли, отстаивали оли свое. Только... Слушай, слобода Милошевич, они только хотели, хотел зауставить все это. Дурмо, понимаешь? И, и сочувать Югославию. Понимаете? А вот mm -hmm. эти, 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 не эти, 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 и эти, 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 что проблема Югославии, в самой сути, объединяет разные народы. правильно? Что было правильно, что Что было правильно, что Было правильно. А почему Россия это поддержала? А почему Россия поддержала эту бомбежку? Россия? Да, Россия поддержала эту бомбежку. президент? Почему Россия поддержала эту бомбежку? Подожди, ты знаешь, кто был президент кто был президент? А кто? Почему Россия поддержала это Подожди, решение? Подожди, а кто был президент? -то? Какая разница? А как у нее разница? Большая разница. Не Я знаю. Еле... Россия Но... Россия поддержала. Ели, еле... зачем примаков повернул самолет и обратно пошел? Да бегать. я тоже был рад, чтобы Ельцин даже не рождался и не назначал своим преемником Путина. Ну так это ваш президент и ваша страна. Правильно. Так почему, почему, Россия, почему Россия, почему Россия поддержала бомбежку НАТО? К вам вопрос. Почему Россия поддержала бомбежку НАТО? И что? Как не? И что? Вы же как уставина? А, ну, а, смотрите, а тогда кто, когда, бомб, когда бомбили Югославию, кто был президентом Америки? Буш. Ну, так все, свалите все на Буша. Вы же сейчас, почему-то у вас Америка Россия. столкнула лбами, но то, что Россия поддержала, это не Россия, это Ельцин. А когда Ельцин поддержал, вы вышли, россияне, против Ельцина? Вы как вышли ли? на митинги, Ельцин, как почему ли? ты позволил бомбить ты мирную Югославию? Ты где ты ты живешь? В Киеве живу. А, в Киеве живу. Да, вы можете на мой Значит, вопрос здесь, ответить. Здесь, здесь у, у Москве, это американская амбассада была, заб, была заброшена со всем этим, как же называется? Милима там туда-сюда, она, она была свасия. Это не от сербских граждан, не от русских граждан. Еще раз, вы понимаете, что бомбежку бомбежку Югославии поддержала Россия, что? Россия. Что да. Да. не, что не? Нет. Не Россия в то время не имела нормального человека, который можно вето А то есть до 92-го года Россия? Не, слушай, а что потом? Что потом? Еще раз. Если вы предъявляете тому, что бомбили кому-то, что бомбили Югославию, ваша страна поддержала. Вообще-то Ельцин не сидит, не сидит в, со, в Совете Безопасности ООН, там сидит ваш представитель. Ельцин у вас президент, аницар, а слушай, и, и не царь и не монарх. У вас овеку... российская федеративная да дверь, республика. Да молчи, у вас. Да. А пойдешь ты? Вот так вот. Бачите, ты у нас. Паня Наталья, неимоверно приемно, дякую. Здравствуйте. Здравствуйте. О чем общаетесь в счет рулетки с украинцами сегодня? А чем украинцы будут предлагать о том я и общаюсь. Я исключительно о войне общаюсь с россиянами по, по очевидным причинам. А сейчас вы как бы... Ну, давайте спрошу такой вопрос. А как думаете, скоро, ну, уже к концу подходит? Конечно, нет. Скоро война по вашему... А, то есть нет? Да. Не, то есть останешь, не скоро. Зло, злоба останется выходить, сказать. Ну, горячая фаза-то ведь уже заканчивается, ну, то есть закончится. Ну, а, на то злоба, она и фаза, конечно. что она просто фаза. Ну, конечно, должно остаться а злоба. А вы сами в Украине находитесь? Да, я в Украине нахожусь, в Киеве. А почему, можно такой вопрос спросить? Почему все так в Украине находятся, все, все в Киеве там? Ну, в основном, вот я, я многих блогеров смотрю, ну, даже своих, ну, и ваших, естественно, я немножко это... И все вы там в Украине находитесь, а вроде как бы это... Вроде народу не хватает, а что, что такое это? А я россиянам наоборот говорю, вот вроде у нас народа не хватает, вроде все бегут через границу, плывут через Тису, а как-то вот еще и Курскую область даже оккупировали. Вот вы ну, смотрите ну, на ну, частный ну, отдельный кусочек и частный отдельный кусочек. А вы, и... а вы сами верите в то, что сейчас говорите? В что ну, именно? Что ну, часть ну, территории ну, России ну, под ну, контролем ну, Украины? Ну, ну, ну во-первых это... Ну, во-первых, это такая... Ну, сколько людей положили, а, а зачем? Курский сколько указ? людей зачем положили? У вас есть данные? У меня нету. Я ни, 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 не ни голословлю. Не Нет, кстати, да-да-да. Ну, не вот давайте кстати, по объективным это... фактам, по, по таким, опять И же, И как вы думаете, что это, что это была нормальная операция ваша? Ну, то есть, это нападение на Курску. Это, наверное, было одно это... из, лучших, из лучших решений э, руководства военного э, Украины. Вам... Это какого? Подождите, это какого? Военное руководство, это, это которое? Начинает верховного главнокомандующего, продолжая. Всеми военными. всеми военными, да, да, да. Конечно. Ну, ну Зеленский, это, конечно, главный, главный командующий, это вообще обалденный. А вы сами-то в это верите? В что именно? В то, что он больше... то, что Зеленский верховный глав, главнокомандующий. Да я вот когда в этом разуверяюсь, то я открываю Конституцию и читаю, и да, действительно. Что тут верить? А ну, вас, написано а так. Вас, а Конституция у вас когда перестала работать? Никогда не перестала. Это у вас она не работала и не работает. Ну, как, в каком-то образе. Смотрите, по пунктам сперва. Зеленский, верховный главнокомандующий, это очевидно. Так, так. Я, так. Любой человек, который немножко включает голову, понимает, что, например, для депутата что за депутата могут, например, или вот давайте тут на этом примере, вот президент главнокомандующий, очевидно, что все данные планы, вся, вся эта архитектура данных планов, она формируется специалистами, она формируется офицерами, аналитиками, а верховный главнокомандующий это в первую очередь политическая воля, это определенный определенный Приделять. символ Приделять. флагман Приделять. и рупор, а, а конечно он не сидит по ночам и не придумывает, он, он не есть военный, чтобы и у него нет опыта серьезных военных операций, чтобы что-то самому генерировать. Он есть политическая воля этих процессов, это понятно. То есть юридически он главнокомандующий, фактически он главнокомандующий. Понятное дело, что не он только или не только он эти планы как бы придумывает относительно Конституции. Если вы хотите сказать, что Конституция не действует, потому что Зеленский э, должен был сложить свои полномочия после окончания его срока, то это абсолютно не так, так как при... Э... Во-первых, я такого не говорил. Вы, вы опять методизм. Все, все не. А Во-первых, по... я такого не говорил. Все, хорошо. Все, ну... все не да, вопрос. Ну... Это моя профдеформация. Я привык. Я знаю, что будет вторым вопросом, третьим, пятым. Если сегодня будет иначе, действительно, ну я, а не прав, я не прав, язык. я не прав, я не прав, и вы сейчас мне Уника... уникальный у нас с вами будет диалог без. А, а можно, а можно вас спросить, какие, какой будет второй вопрос? Ну, вы же сказали. Ну, вы, вы, вы же только... ну вот вы что, что сказали, Я уже знаю, какой второй. Да, вы, вы... Откуда... Ну, ну, И наверное, я... наверное, я ошибся. Я думал, что когда вы сказали, что у нас не действует конституция, наверное, вы имели в виду, что у нас. Такого... во-первых, я такого не говорил. А как вы Начнем сказали? Сломалась конституция? Смотрите, вы сказали. Я... Нет, подождите, я такого даже я вообще про это не говорю. Я вы не стали... утверждаю, Знаете, Скажи, скажите, не как вы сказали? сказали, как вы сказали про конституцию. Я вообще не говорил в том-то дело, что я вообще не говорю про ну, это. Ну я же вам еще потом если говорю, это а ваша конституция сломана. Пересмотрите, пересмотрите свою запись, я даже такого слова не говорил. Я вы с... начали сами про это говорить. Я с удовольствием пересмотрю, но мне, чтобы ее пересмотреть, мне сейчас запись нужно остановить. Мне нужно с вами договорить, не, я, я, договорить, я, я, а потом я, кстати, я эту запись остановлю. На... Просто в следующий, ну в смысле, вы ее пересмотрите потом. На самом деле я даже вот этих вопросов даже не задавал. Про конституцию меня, вы ничего не говорят. говорили, да? Про конституцию вообще, вообще, вообще Ни слова. Да. Ни слова. Понял. Я ну вот тут, да, будет вот вставочка, я люблю еще делать транзишн, вспышка такая, флешбэк, воспоминания. Пам. А конституция у вас когда пристала работать? Когда пристала работать? Черно-белая, черно-белая пойдет потом момент, где вы говорите про конституцию, про то, что то ли она сломалась, то ли отменилась, то ли. Я, такого, я про конституцию даже вообще даже слова не говорю не вы вопрос. сами. Вот начали говорить, говорить, и потом сразу же про конституцию. Не вопрос. Ну, есть, вот, вот, ага. а, вот, а почему вот, почему вашу конституцию вы нарушаете все? Если вы, мы, вы про нашу не ну, говорили, давайте не про вашу сильно, поговорим. Во-первых, я не очень сильно знаю свою конституцию, это, соответственно, я, я не знаю свою конституцию, так же, как и украинцы не знают свою конституцию. Ну, как какие-то украинцы не я знают, знаю, какие-то я... знают. Вот, ну. За всех не нужно. Ну вот по вашей конституции по 87 статье при посягательстве, при агрессии направленной на территорию России или ее отдельных частей ваш уже верховный главнокомандующий должен объявить военное положение. Почему он этого не делает? Смотрите. он же ставит под, вопрос, ставит под вопрос возможность России защищаться. Это же норма прописана для оптимизации жизнедеятельности страны во, время, во время каких-то боевых действий на территории России. Почему он этого не вводит? Смотрите, я, во-первых, вы юрист, и как там это все, ну, как У меня юридическое это... образование, но это я узнаю из открытых источников, вот так разбираясь ну, в Я также так могу из, из юридических источников. Ну, сразу вас, вам говорю, что я профан. Ну, то есть я профан насчет этого. Но я некоторым людям очень сильно, ну как бы верю. Ну, допустим, я есть такое. Не надо верить. Есть такая штука кому-то. Нет, подождите. Ну вот заходите и пишите, я вам сказал, Конституция РФ, статья 87. Заходите и читайте. Но я верю своим источникам. Вот в чем дело. Вот в чем дело. Так пишите Конституцию РФ. Конституцию РФ. Ну, это же один и тот же источник. И вы понимаете, вот если вот это все разбирать, то получается, что наши источники-то правы будут. Вот в чем дело. Какие источники? Ну, я не знаю ну, мои источники. Смотрите, в ваши Ваша конституции, вот вы можете пойти в ларек пресса там или как-то так, купить бумажную конституцию, вот российскую, российскую а какой-то полиграфии. А нас есть ларек, полиграфии. Я... а у нас еще эти Каких Туалеты есть, такие, да, эти. эти. Хорошо, пойдете в, в Мин, в мин юст, попросите, чтобы они вам достали, вот, я не знаю, бумажную. Или где у вас там лежит какая-то под стеклом, может, э, а вот это? Давно, давно, ну, нулевой вы, пациент, вы. вот эта вот Конституция? Шо, я вам сейчас а давно, я, я вам сейчас показываю несостоятельность ваших аргументов. Я вам ссылаюсь на Конституцию, так, не на сайт, не на телеграм-канал. А вы говорите, у нас разные. Так если вы сомневаетесь, что я читаю Российскую Конституцию, вы можете сами найти Российскую Конституцию и там прочитать. 87 статья. Смотрите, я нисколько не сомневаюсь в вашей компетенции. Я, честно слова, Это не, не компетенция, сомневаюсь. это вписать в Гугле и нажать кнопку вот. поиска. А в Гугле. А что такое агрегатор. А, в, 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 в. Информационный агрегатор. Вот знаете, а вот это есть. Это в Украине или на Украине? Ну в Украине, конечно. Во-первых, можете так, через словарик проверить. А теперь, а теперь проверить. забейте в, в Гугле, как вы только что сказали в Гугле. Вы в каком городе находитесь? В Киеве. Забейте, а нет, Киев он выдаст это столица Украины. А любой другой город Украины, забейте в Гугле, как вы сказали в Гугле. Вы думаете, забейте... что вы думаете, смотрите, дан вообще любые ресурсы, они под вас, конечно же, адаптируются. Они вам будут показывать Нет, то, подождите, что... Подождите. Но ну, это речь идет, это речь опять же идет... Ну, а... Подождите, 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 вы только что сказали в Гугле, вы, вы верите в Гугле. Ну... А Забейте любой... А Львов, вот забейте город Львов. Вот просто забейте... Google город Львов. Давайте. А, а ру, русск... давай. на русском писать Львов или об ну, да на любом, на любом. В Гугле только. Как... ну, львов, то, львов, украинскую новую давайте напишу. Львив. Забил. Открыл. Так. И, что, и что отвечает? Ну, что отк... открывает сперва, конечно же. Город в... на Украине. Вики город Википедия. На Украине. Почему на Украине? Да зачем? Нет, в Википедии не надо. В Гугле набивайте. Вы понимаете, что такое? Город на, на, на Украине. Что такое Google? Понимаете, что такое вы Только что мне сказали. Во-первых, вы мне сказали только что в Гугле и город на Украине будет. Место в Украине написано. Львив. Место вот. в Украине. Я же вас спросил, каким языком писать. Гугли, вот. давайте. Ну вот не надо ведь, вот, вот, вот вы вы передергиваете. А я вот специально Википедию, за... а я вот в Википедию буду забивать. Вот специально. В Википедия? Мы только что разговаривали Притом... про Google. Вы только что разговаривали про Google. При том что вы не понимаете, что такое Гугл. Ваша Ваш Википедия причём? она совершенно может все передергивать. Это а понятно. А, что а Google? Передерг... Ну, а кто Google пишет? Кто в Гугле пишет э, вот эту информацию? Вы только информацию? что -то сказали, что Google это вообще классная штука. Ну то есть да, Так и сказал, классная а штука. А Википедия здесь при чем? Нет, ну, а кто, что... кто, кто контролирует то, что в Гугле пишут? Вот кто в Гугле пишет? Вот вы думаете, что кто-то в Гугле пишет? Вот я написал в Гугле Львов. Ну, наверное, это ваш ресурс. Это Кор... ваш ресурс. Вы же не любите, что Яндекс когда что-то пишет. А Google это ваш ресурс. Ну, ну то есть, это там, там что проблема. А Википедия, ну вы сами знаете, в Википедии можно статью запросто пере, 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 переиначить, переписать. А в Гугле нельзя переначить? В Гугле, ну, я не думаю. Google, ну, это ж... А где вот сидит редакция Гугла? Вот главный редактор Гугла, который проверяет. Google? Не знаю, я... до, этого, до этого я, такой вы, вы представляете, насколько и, кстати, и вы. Тоже, и, кстати, и вы тоже не знаете. Я не то, что не И знаю, будет я знаю, что нету этого редактора. Вот, но представляете, если бы реально вот он сидит, этот редактор, это ему целый Google, это каждую статью он ему на поверку приносит. Но это не как бы все он такой написано... То есть, если бы, если бы Google бы написал бы все правильно, тогда бы вы бы, бы, тут бы говорили. Кстати, русская... Про... Русскоязычная Википедия пишет город на западе Украины. Видите, как они выкрутились? Они решили и не писать на Украине, но и, и не, не написали, в, написали на западе Согласен. Украины. Но Вы, заметьте, заметьте, насколько правильно написано, не на западной Украине, потому что нету никакой западной Украины. Украина она одна, а Украины, конечно, есть западная часть, восточная часть. Вот и написали вот в русскоязычной написали дуже политкорректнее.